Десятки лет в селе Малодолинском на многих улицах попросту отсутствовали дороги, что доставляло множество неудобств жителям. За несколько месяцев текущего года дорожники положили асфальт сразу на нескольких улицах. На Малую долину было выделено 2,5 миллиона, из которых мы полностью сделали капитальный ремонт улицы Набережной, и хватило остальных денег на 2/3 улицы Вишневой. На следующий год, я думаю, будут также выделены деньги, и улицу Вишневую мы завершим полностью. Первая проезжая часть была готова на улице Набережной. Там было уложено двухслойное асфальтобетонное покрытие. Всего работы выполнены на 1 040 000. И там получилось порядка 400 погонных метров дороги. Это порядка 1600-1700 квадратных метров покрытия. Развитие инфраструктуры делает жизнь сельчан более комфортной. Мы, жители улицы Набережной, очень благодарны Хмельнюку Валерию Яковлевичу, депутатскому корпусу, сельской администрации, Ленскому Андрею Викторовичу, за то, что в наше тяжелое время нашли средства. Сделан капитальный ремонт освещения, дороги. Мы очень за это им благодарны. И в ближайшее время мы, жители, надеемся, что наша Малая долина будет выглядеть не хуже, чем Ильичевск. Дети мои ходили в школу здесь, в Малой долине, но была дорога очень разбитая. Они ходили в сапогах резиновых, не видели хороших дорог. Сейчас мои уже внуки будут ходить по такой прекрасной дороге, и мы очень благодарны, что есть освещение на нашей улице, что есть такая прекрасная дорога. Эта дорога сделана по европейскому плану, очень качественно, и именно от всех водителей, которые здесь на этой улице находятся. Вот. Хочу поблагодарить прежде всего Валерия Яковлевича Хмельнюка за то, что он нам оказал колоссальную помощь в это трудное время. Так что здесь можно ездить всем, и только не водителям, велосипедистам, которые они разъезжаются и катаются. Также дети катаются на коньках своих. Так что очень класс, благодарю администрацию Малодолинскую, нашу инициативную группу. Новые дороги также порадовали и совсем юных жителей Малодолинского. Теперь ребята с удовольствием проводят время на улице в веселой компании сверстников, катаясь на велосипедах и самокатах.